Boran senin sayende geri döndü Alya. Oğlum haydi konuş ha. Sen böbreği verdin senin sayende. Ama artık olmaz. Olmaz, boşanmak zorundasınız. Uyandı Boran. Benim merak ettiğim onlar değil. Sen nerede duracaksın bunu merak ediyorum. Bak gördün. Bak bu senin oğlun. Bak bu da senin karın. Bizim evliliğimizi kabul etmek zorunda. Здравствуйте, мои дорогие подписчики! Добро пожаловать на мой канал. Не забудьте подписаться, чтобы получать уведомления о новых видео. Когда семья Джихана узнает о его болезни и рисках операции, сначала Алия, а затем и Садакат отказываются его отпускать. Садакат умоляет, и ему становится плохо. Когда Джихан смягчается и запирается в своей комнате, успокоить Садаку становится еще сложнее. Аля, запершись в своей комнате, опирается на дверь Джихана, чтобы заговорить, умоляя его открыть ее. Наконец, понимая, что Джихан не ответит, она говорит: «Это моя комната», и Алья открывает дверь. Джихан пытается убедить Алью, но Алья говорит ей, что не стоит этого делать, потому что она рискует умереть. Но когда Джихан говорит: «Со мной ничего не случится, у меня хорошее настроение», Алья приходит в ярость. Затем он говорит Джихан, что принял эгоистичное решение: «Ты боишься встретиться с Бараном. Ты делаешь это, чтобы оставить меня с Бараном. Это несправедливо». Пока она в гневе собирает вещи и говорит: «Я не могу смотреть, как ты умираешь, убирайся отсюда», Джихан спрашивает: «Так ли обстоят дела с Бараном?» Али отвечает: «Ты здесь, ты несешь ответственность», и выходит из комнаты, чтобы пойти к Денис. Садакат Ханем говорит: «Я никуда не отпущу эту женщину». Что бы ни говорила Джихан, ей не удается убедить Алью. Уходя, Садакат Ханем говорит: «Ты даже шагу не можешь сделать из этого особняка». Когда Али спрашивает: «Когда я стала такой ценной? Ты еще вчера выгоняла меня только потому, что я обещала отдать тебе почку. Что случилось теперь, когда я стала ценной?» Садакат Ханем отвечает: «Ты рассказала мне о состоянии Джихана, так отдай мне свою почку». Аля велит ей рассказать сыну, и они берут Денис и отправляются в деревню, в дом матери Умму Ханем. Садакат Ханем умоляет Джихана, но Джихан отвечает: «Мама, я спасу Барана, я отдам тебе свою почку». Когда Кая остается наедине с Садакат Ханем, она говорит: «Ты так обременил Барана, что мой брат от тебя отказывается», и Садакат Ханем плачет на плече Каи: «Не говори так, госпожа». Джихан уходит в свою комнату один и печально сидит в углу. Аля тем временем отправляется в дом, где они с Денизом будут жить. Когда Экмель и Фидан Ханем приезжают навестить своего зятя, Экмель сообщает им, что Джихан скоро будет вовлечен в крупную поставку и разорит их, а затем уходит. Аля приходит к ней домой, и ее встречают с улыбкой. Зелен замечает, как она нюхает шарф Зерен, спрятанный в железной кровати, и вынуждена отдать его ей. Когда Алья, наблюдая за звездами вместе с Денис, пытается позвонить отцу, Алья пока отмахивается, говоря, что уже слишком поздно. Кадир звонит Джихану и говорит: «Все хорошо, но твоя невестка очень расстроена». Она чуть не плачет внутри. Джихан говорит: «Давай присмотрим за ними, убедимся, что ничего страшного не случится, иначе я сам натворю бед», и скрывает свою печаль. Эчмель говорит Шахину: «Твою сестру выписали из больницы, а тебя нигде нет». Когда Шахин отвечает: «Я не пойду к наркобарону», Экмель нападает на него и устраивает сцену. Кадир пытается открыться Пакизе, и когда он говорит об этом как о счастливом любовном проекте, Пакизе сначала не понимает, а потом находит это забавным. Зерин внезапно начинает кричать ночью, Демир хватает пистолет и убегает, но Зерин снится кошмар. В ужасе она обнимает Демира, но бормоча: «Не оставляй меня, Кая», она внезапно приходит в себя и понимает, что это Демир, и Демир в отчаянии. Она выходит из комнаты и говорит ему: «Ты должен забыть его. Ты будешь моей навсегда». На следующее утро Зерин говорит, что прошлой ночью она была сама не своя. Демир спрашивает: «Ты уже проснулась, но разве она не думает о нем?» Зерин отвечает отрицательно. Демир не верит ему и говорит: «Ты ничего не добьешься, обманывая меня». Он садится в машину.
Когда женщина в благотворительном магазине собирается пойти к Алие и попросить ее пожертвовать почку, Джихан останавливает ее, говорит, чтобы она оставила Алию в покое, садится в машину и уезжает. Эчмель придумал план, как устроить ловушку, заманив в нее отца Джихана и Демира, чтобы даже его сын Шахин получил свою долю. Он рассказывает обо всем этом Демиру. Джихан обсуждает ситуацию с отцом Демира и думает, как не раскрыть правду Экмелю и Демиру. Пока Джихан дает Кае деловые советы, Кадир звонит Денис и заставляет его поговорить. «Дени». Денис умоляет Джихана: «Я так по тебе скучаю, пойдем». Алия подходит к ним, говоря, что ее отец занят и не может прийти. Джихан отвечает: «Я скоро вернусь, сынок». Он тут же выходит из кабинета и направляется к ним. Когда Садакат Ханем подходит к барану и разговаривает с ним, тот падает в обморок. Человек, который все это время присматривал за бараном, дает ему лекарство и заботится о нем. Садака Ханем тронута его прикосновением. Когда приходит Джихан, Алия встречает его внизу и спрашивает: «Зачем ты пришел? Я же говорила тебе, что не хочу с тобой разговаривать, не хочу тебя видеть». Джихан говорит, что я не хотела расстраивать Джихана, потому что он сам хотел этого, поэтому я и пришла. Аля возражает: «Если ты думаешь о ней, ты должна знать, что тебе не следует делать эту операцию», говорит Денис, подбегая к Джихану и обнимая его. Пока Алия собирается в больницу, Джихан настаивает на том, чтобы отвезти ее туда. Алия упрямится и отказывается разговаривать с ней или видеться. Джихан умоляет: «Я сосредоточусь на дороге, а ты посмотри на улицу, пожалуйста, поедем со мной». Аля убеждает Джихана не говорить ни слова и садится в машину. Зерин приезжает в особняк с семьей. Зерин, желая осмотреть особняк, начинает бродить по нему. Когда Кая входит в ее комнату и видит в ящике комода кольцо Зерин, она его находит. В этот момент появляется Кая, и Ипек начинает с ней спорить, говоря, что знает, что все еще не забыла его. Кая признается, но говорит, что ее поведение бессмысленно. Как говорит Ипек: «Моя любовь залечит твои раны. Позволь мне. Зерин построила для тебя новую жизнь. Дай мне шанс. Давай избавимся от этого кольца». Садакат подходит и говорит: «Отдай мне кольцо, я с этим разберусь. Не заставляй свою семью ждать нас». По дороге Джихан останавливает машину и пытается убедить Алью поговорить. Он выходит из машины и объясняет, что ему предстоит операция. Алия говорит: «Жив баран или нет, я хочу видеть тебя перед собой. Я не хочу хоронить тебя в своем сердце. Если ты сделаешь эту операцию, я больше не переступлю порог особняка. Я заберу сына и уеду». Затем она садится в машину. Когда они подъезжают к больнице, Алия молча выходит из машины. Джихан идет за ней и окликает ее. Алия поворачивается и спрашивает: «Ты что, сдалась?» Когда Джихан спрашивает: «У меня завтра утром операция, можешь приехать раньше?» Алия отвечает: «Не приду». Когда Джихан говорит: «Я тебя знаю, ты придешь». Алия спрашивает: «Я тебя не знаю. Могу ли я еще что-нибудь сделать?» Когда Джихан говорит: «Я люблю тебя», глаза Альи наполняются слезами, и она отворачивается. Как только Садакат проводит своего сына Каю, Ипек и семью, Кая говорит: «Отдай мне кольцо, мама. Тебе придется долго ждать, особенно когда твой жених готовится к свадьбе», говорит Садакат и уходит. Пока Джихан проводит последние анализы, он просит доктора Ялчина передать моей семье, что риск низкий, чтобы они могли спокойно ждать меня в операционной. Врачи Ялчин и Джихан приходят к барану и говорят: ему завтра сделают операцию. Надеюсь, она пройдет успешно. Приезжает скорая помощь, чтобы забрать барана в больницу. Садакат прощается с сыном бараном, и его сажают в машину. Затем, встретив Джихана, они крепко обнимаются. Садакат молится: «Да простит тебя Бог за меня». Когда сыновья уходят, Садакта обнимает Нари и плачет. Они с Ялчином отводят барана в его палату. Ялчин показывает Джихану свою комнату и говорит: «Завтра мы отвезем тебя на операцию», и уходит.
Аля на скрытых камерах видит, как Джихан подходит к Барану и гладит его по голове. Когда Джихан заходит в палату и берет телефон, Аля тут же отвечает, но Джихан не может позвонить Алие. Это тяжелое время для них обоих. Перед тем, как Джихана отправляют на операцию, к нему подходит семья и обнимает Садакат, говоря: «Я отвезу вас обоих целыми и невредимыми». Джихан, расстроенный отсутствием Алии, спрашивает, дома ли она. Не получив ответа, Джихан уходит. Джихана погружает в сон, и когда он приходит в себя, когда его отводят в палату, он понимает, что операцию делала не она, а Аля. Каэнари и Елчин тоже знают об этом. Елчин говорит Алье, что его выпишут из операционной, а почку заберут у нее и передадут Барану. Когда Джихан входит в операционную и подходит к ней, пульс Алии падает. Аля подходит к Джихану, который думает, что спит во время операции, и прощается: «Я сохраню тебя живой. Я Феникс, как ты и сказал. Я сгораю и превращаюсь в пепел, но я возродлюсь ради сына и ради тебя. Я возродлюсь и снова прибегу к тебе». Алю несколько раз подвергают электрошоку, но ее сердце больше не бьется. Когда последний удар доктора Ялчина возобновляет его, Джихан начинает плакать. Когда Джихан выходит из операционной в слезах и сообщает, что сердце Алии остановилось, все в ужасе. Джихан в ярости на всех своих родственников за то, что они его предали. Он бросает вызов Садакат Ханем, чтобы та никогда больше не говорила: «Я Альбора. Та самая девушка, которой ты каждый день придираешься, та, которая спасла жизнь нам с Бараном. Несмотря на все, что ей пришлось пережить, она так много сделала для нас. Она сделала все возможное, чтобы не говорить «Я Альбора». Джихан помогает Денис принять душ и пытается скрыть отсутствие матери. Когда Алью выписывают из реанимации, Джихан тут же подходит к ней и говорит, как она потрясена и как он переживает за нее. Когда Али выходит из больницы, к ней подходят Кая и Нари и спрашивают, как у нее дела. Садакат Ханем говорит, что ее пугает ее смелость, но справедливости ради, она говорит: «Я обязана тебе своими сыновьями, Алия Ханем». Алия отвечает: «Не будь мне благодарна, не принимай меня как невесту, прими меня такой, какая я есть. Меня зовут Алия». Садака Ханем называет себя Алией и уходит, оставляя всех в шоке. Денис взволнована и рада приезду матери, она приветствует Алию словами: «Я так скучаю по тебе, мама», и провожает ее в постель к Джихану. Джихан говорит, что спустится вниз, чтобы подготовиться к приезду Барана. Когда Барана вытаскивают из машины, Денис бежит к Джихану. Алия из-за травмы не может его остановить, но Садакат хватает Денис, не дает ей увидеть Барана и берет ее с собой, чтобы забрать тетрадь. Джихан и Алия вздыхают с облегчением после переезда Садаката. Доктор Елчин объясняет, что с пересадкой органов проблем нет, мы обязаны Алие, но пока не знаем, откроет ли он глаза. Садакта отвечает: «Мой сын откроет». В дверь Алии звонит звонок, и Садакат приносит поднос с любимым томатным супом Алии, удивляя Джихана и Алию. Когда Алия просит его вызвать врача для перевязки, Джихан отвечает: «Я сам это сделаю, я буду завидовать». Он готовится сделать перевязку сам. Джихан приходит в ужас, увидев рану Алии. «Ты же к этому привыкла?» – спрашивает Алия. «Что случилось?» Джихан отвечает: «У тебя так всегда». После того, как перевязка закончена, Джихан надевает украшение, которое Алия сняла, когда шла на операцию. Алия спрашивает, заглядывала ли она внутрь ожерелья. Джихан отвечает, что заглядывал, и целует ее в губы. Он уже собирался снова ее поцеловать, как раздался звонок в дверь. Старик в панике стучит в дверь, говоря: «Вас зовет доктор Елчин». Аля, сгорая от любопытства, следует за ним. Войдя в палату Барана, она видит, что все его ждут, и спрашивает, что происходит. Никто не отвечает. Когда они отходят в сторону, она с удивлением видит, как Баран открывает глаза. Они с Джиханом обмениваются растерянными взглядами, а взгляд Барана тоже очень тупой и безразличный. На этом мы завершаем очередной анализ. Не стесняйтесь делиться своим мнением в комментариях. Не забудьте подписаться и включить уведомления, чтобы увидеть новые видео.
Увидимся в следующем видео. Береги себя. До свидания.